Там старые и поэтому энергия теряется. Потолок э, там высокий, поэтому энергия тоже теряется. Батареи там такие же старые, и поэтому э, энергия тоже теряется. Э, в выводах мы можем увидеть, что положительных факторов 4 обязательно 4. Э, кабинет номер 1020 на момент проведения теплового аудита. Разращивает самое большое количество энергии. Но энергоэффективные меры мы будем иметь в день номер 120. Это, как я уже говорила, кабинет в младшей школы. И поэтому на, на момент проведения теплового аудита температура составляла меньше, чем должна быть установлена нормами. Поэтому в следующем году придут первоклассники, и хотелось бы, чтобы они в нормальных условиях начали свою учебу. Поэтому именно 120 кабинет мы выбрали для проведения энергоэффективных действий. Спасибо за просмотр.